своем канале, народ. Сегодня я буду обслуживать Sense, и мы будем конкретно касаться посторонних звуков, как оказалось в нашем случае. Значит, описать могу, в принципе, вкратце. Значит, такое ощущение, как вроде сюда кто-то вкинул гайку, и она тарабанит полностью по всей клапанной крышке. То есть звук такой металлический, как цепок. Ну, здесь цепка нет, естественно. Но очень такой металлический звук при работе двигателя. И он проявлялся периодически и не постоянно. Значит, что? Раздавался он в этой области, вот, где мы сняли крышку ГРМ. Вот, один болтик, второй болтик. И что мы увидели сразу? Это вот на новом ремне есть продранность. И эта продранность буквально за считанные минуты. Ну, не минуты, конечно, но тем не менее километража фактически не было. Вот. И что-то здесь вот его подтирает. И если, допустим, при таком движении двигаться дальше, ремень, естественно, располовинится и выйдет со строя. Значит, что мы увидели внизу, вот здесь, когда начали проводить визуальный осмотр, на нижней шестерне коленвала, вот там вот, есть свежая вытертость в краешке. То есть в краешке, где за ремнем, вот там вот получается, с той стороны тыльной, где в кожух. Вот здесь. И мы увидели такую новую потертость, она свежая. Что мы хотим сделать? Кстати, вот если сюда присмотреться, здесь есть такая вот металлическая какая-то такая стружечка. Вот, что мы хотим сделать? Мы хотим добраться до шкива нашего коленвала, вот этого вот. И, естественно, снять и посмотреть, что там происходит. То есть мы будем в любом случае снимать ремень ГРМ. Значит, что нам понадобится? Нам понадобится отпустить натяжной ролик. Посвети вверх. Натяжной ролик. Вот здесь вот, то есть один болтик, второй болтик. Если кому интересно, у меня есть отдельное видео по замене ремня ГРМ. Там все так же. Один болтик отпускаем, второй болтик снимаем с пружины, и ролик у нас останется в руках. Естественно, потом придется выставлять заново зажигание, но это уже сопутствующая работа. И в нашем случае у нас ремень генератора очень короткий. Вот. Потому как эти стандартные ремни, я, кстати, тоже ставил акцент на видео, что они короче, чем должны быть. И натяжка здесь уже как бы максимальная, минимальная. То есть, по сути, получается, ремень уже не регулируется. Я не смогу его подать. Он здесь натянут и так. Мы ставили его, заводя вместе с генератором. То есть, нам придется отпустить сам генератор и снять. Значит, что? Обесточим. Обязательно снимем клемму. Отпустим одну клемму на генераторе и снимем наклемник. Соответственно, дальше отпустим натяжной болт. Вот. И с этой стороны, вот здесь вот внизу один болт крепления генератора, и здесь второй болт, где мой палец. То есть это тоже у меня отдельно есть видео по замене генератора. То есть кому это интересно, будете делать первый раз, обращайте внимание. А мы спускаем и в принципе продолжим. Итак, народ, так как у нас есть здесь боковая защита, значит, один болт здесь был, потом отодвигаете и второй болтик вот откручиваете. Дальше, чтобы снять эту защиту, вот она, вот такая вот, у кого она есть, у нас установлена защита двигателя. То есть я взял, открутил два болта, защита упала, и вот здесь был, вот он, извиняюсь. Вот он был крепежный, еще один болт, ну гайка от той планки. И просто ее там защелки мы стащили и вывели в сторону. То есть убрали. У кого она есть, в принципе, это нужно делать. У кого нету, не нужно. Дальше, что нам нужно сделать? Это нам нужно сорвать гайку нашего коленвала, шкива коленвала. То есть мы берем сейчас соответствующую головку. И, в принципе, я покажу, как это все сделать на расклинивание. Итак, я взял вот такую вот головку, ключик буквой Г, небольшую дотачку с комплекта, и упер ее, можно упереть под рычаг, под полуоську. Вот, то есть у нас будет расклинивание. Что мы сделаем в таком положении? Если крутнуть стартером, вот при включенном зажигании, просто буквально раз, два и отключить, у нас коленвал пойдет по ходу вращения, а гайка будет заклинившая нашим упором, и она сорвется. И таким образом мы сможем ее просто потом открутить. Так, народ, все легко, оно буквально от малейшего проворота ключа снялась, но я еще предварительно, перед тем, как этот самый срывать, брызнул немного ВДшки, и на этом у нас здесь все. Если боитесь за то, что машина запустится, ну вот у нас, допустим, с модуля зажигания клеммник снят. Вот. Дальше, что нам нужно, мы будем добираться и снимать натяжной ролик. Значит, для удобства мы снимем корпус воздушного фильтра вместе полностью. Значит, отпустим один здесь хомут,
второй здесь хомут. Если будет что-то мешать, то тоже можно отпустить. Ну, у нас, в принципе, больше ничего не мешает. И раз, два. И вот наше третье крепление. И мы его полностью кожухом всем вытащим и уберем в сторону. Итак, значит, что мы сделали? Открутили эту гайку, я скрутил. Параллельно у нас ремень генератора. Ну, то есть можно снимать, можно нет. Но мы сняли, потому как это все будет перебираться, смотреться в каком состоянии. И вот этот вот шкив, что я делал, я брал вот таким вот. Ну, надо двумя руками брать. И расшатывать. Тут есть шпоночное место. Вот оно. То есть назад его так и устанавливать. Главное стащить его. Вот наш шкив. И теперь посмотрим. Посмотрим вот сюда. Вот наш виновник торжества. Вот наш болтик. И естественно он создавал такую вот беду. Значит, ремень я тоже уберу в сторону. И этот болт нужно достать. Но если уже добрались до этого момента, нужно снять и шестерню коленвала. Она тоже в принципе снимается на шпоночном пазе. Вот. И естественно это все убрать. И, в общем, я сниму и мы продолжим. Значит, работка у нас, конечно, затянулась, потому как запчастей не было в тот вечер. Пришлось нам докупать все на следующий день. Но это не суть. Значит, что я здесь обнаружил? Вот здесь, вот если посмотреть, есть небольшая такая вот замасленность. И, соответственно, если посмотреть сюда и немного ниже, то поддончик мокроват. Если посмотреть, очаг у нас в этом сальнике, потому как помпа сверху, у нее тоже есть какое-то старое подтекание, но там полностью сухо. Значит, это у нас подтекает сальник коленвала. То есть одним разом мы его тоже будем менять. То есть саморезик сюда, или одного будет достаточно. Выкорчевываем, новый запрессовываем. Но я, в принципе, покажу этот момент. Это сопутствующая работа. Значит, что у нас критично? Критично это шестерня нашего коленвала. Значит, вот это вот выело из-за того, что, мне кажется, была отпущена гайка. Вот это вот. Бывают такие моменты, они отпускаются, если их не садить, допустим, на специальную смазку. То есть она специально резьбовая, резьбовой такой герметик есть. То есть для этих целей он не предназначен, чтобы не откручивалось. Здесь выело, повторюсь. Значит, вот здесь вот шпоночный паз, он сквозной. Вот. И здесь должно быть тело. Должна быть целая. Все. Здесь ее выело. Значит, шпоночку мы тоже начали искать. Это самое проблемное, кстати, по шпонке. Вот. Ну, как бы найдем, поставим, это не суть. Шестерня сама по себе в полном порядке. Вот только видно, здесь болт немного покоцал шлицы. И то не на рабочей части. Здесь ремень не ходит. Ремень ходит немного дальше. Можно бы было поставить, но тем не менее, если бы здесь бы не было повреждения. А так она идет полностью под замену. Далее. Смотрим наш шкив. Шкив, вроде бы, если посмотреть, здесь все хорошо. Да? Но если повернуть вот сюда, вот, я думаю, должно быть видно. То есть там тоже выело борозду. То есть вот эти вот миллиметры могут тоже привести к тому, что шкив может и провернуться. Вот. И, естественно, сдвинуть метки. То есть, получается, будем выставлять метку зажигания, а метки будут не сходиться, как бы ты ни крутил. Потому как здесь раздолбало этой шпонкой вот этот вот паз. То есть вал у нас, привод коленвала, тоже пойдет под замену. Вот. Значит, что мы еще будем делать? Здесь, в принципе, процедура довольно-таки простая. То есть все будет собираться в обратном порядке. Но имейте в виду весомый момент. Это, естественно, повлечет за собой у нас перерегулировка клапанов. Однозначно после того, как выставим полностью метки. Ну, а сейчас, в принципе, ждем запчастей и будем собирать. Итак, вот я взял саморезик. Закрутил, то есть старайтесь центрировать его по центру сальничка. Вот. Ну, я закручивал такой вот дрелькой с легонца. Вот. И дальше мне понадобилось, ну, в обычном порядке хватает только одного самореза. И вот я взял вот так вот щипцы и раскорчевал и вытащил его.
Вот так вот. То есть он у нас полностью вынулся. И это место посадочное я сейчас полностью его вытру, протру и подготовлю для установки нового сальника. Итак, пока я без запчастей, давайте поговорим о очень важном признаке, который может завести многих в замешательство, конкретно по поводу этого газораспределительного механизма. Значит, если у вас по какой-то причине, а болтик мы достали, сравнили, маленький болтик, он скорее всего или здесь был установлен, или здесь. Каким образом он мог туда попасть, без понятия. Но он попал туда. Вот, так как я тогда помню, вот этот вот болт когда-то я докручивал. Здесь этого болта не было. Но это как мое предположение. Каким же образом он по-любому туда попал. Значит, что? Весомый, очень весомый признак. Значит, если он упал, я показывал там на ремне, он немного подъедал с наружной стороны и оставлял полоску. Это уже говорит о том, что что-то там мешает. И в идеале нужно было бы разбирать бы сразу же. То есть как только увидели, сразу же нужно разбирать. Не лениться и добираться до этой шестерни. Там все покажет. Вот, это раз. Во-вторых, когда было небольшое вмешательство, допустим, или там вы поправляли чехол, вот, допустим, как у нас было, да, и сразу появился вот на холостых, и периодически, не постоянно. То есть, когда, в принципе, если едешь, то звук пропадал, но когда на холостых, то есть было вот такое вот, ну, во много раз быстрее, то есть вот такой вот тарабан был. И именно в этой области. То есть помпа так тарахтеть не может. Она гудит, подвывает. Или там вообще выходит со строя, ломается, метки сбиваются. Это уже критично, естественно. Но звука она такого не издает. Издавал этот вот болтик, такой звук. И еще один момент. Если вот эта вот проблемная гайка, да, откручивается у вас, или отпускается, или просто может слететь, если защиты нема, она может слететь, то механизм может, в принципе, сам по себе работать. Но тогда шкив начинает вот так вот люфтить, вот, и создается такой звук, вот, как вроде бы 1000 клапанов работает одновременно не в такт, тарахтение такое вот может быть. Можно подумать схожее на клапана, но клапана тарахтят не так. И тарахтят они, в принципе, на холодную в основном. То есть там был многократный звук, вот такой вот непонятный, ну как бы для сенса, может быть, кто-то на это и закрывает глаза, но тем не менее я скажу именно по поводу этой гайки. Если она откручивается и начинает люфтить, вот такой вот появляется непонятный звук. Тоже обращайте внимание, и если, допустим, взять проверить, это буквально даже если все собрано, здесь рука пролазит, можно достать вот сюда и потрогать эту гаечку. Она должна быть на месте и затянута. Вот. Что произошло из-за того, что она была отпущена? Вот это вот беда. То есть прокрутился коленвал, выгрызла там шестерню. И если брать, сопоставлять те метки на коленвале, которые должны в идеале выставляться, то машина все равно будет работать не в такт. То есть если вы выставили, казалось бы, метку здесь правильно распредвале, у вас будет все нормально, а там провернутый коленвал, и метка, естественно, смещена была и на довольно-таки большое расстояние. Вот, сейчас я покажу. Вот. Это раз, два, три. Практически на 3 зуба может сбиться. То зажигание вы не выставите вообще идеально никак. Никак. Нужно лезть, разбирать и смотреть в обязательном порядке. Если машина выставляется правильно по меткам, машина работает в такт, динамика есть, все присутствует. Здесь машина еще немного подтраивала. Вот. Значит, момент. Если, допустим, сенсы, есть автомобили, которые тоже в этих сенсах бьет клапана. То есть это уже констатируемый факт. Кстати, эта машина как раз именно с этим акцентом. То есть я уже ставил это внимание на этом, но еще раз скажу. Может побить и клапана. Вот. Значит, это даже, кстати, по поводу такого треска, можно даже подумать, что это распредвал ляпотит. Ну, я не знаю. То есть серьезный такой треск. А как оказывается, это всего лишь из-за того, что отпущена гайка, или ее там просто нет. То есть это тоже имейте в виду. Так, вот такой вот сальничек я буду ставить. Кременчужский. Кому интересно, тут размеры. Сейчас скажу. Да. 30, 45 на 8. Вот. Что я делаю? Как обычно, смажу вот эту кромку прорезиненную маслячком. И потихонечку начну его запрессовывать. То есть можно воспользоваться, в принципе, как? Сначала установить его сюда, вот так вот.
И немного можно будет обстучать. То есть нужно брать, использовать. Я в принципе буду пользоваться старым сальничком. То есть поставлю его и молотком по нему буду ударять до посадки полностью нового нашего сальничка. Итак, мой сальничек запрессован. А значит что? Вот так вот. Берем старый сальник. Вот так вот я наставлял. И полностью по кругу молоточком аккуратно проходил, чтобы не зацепить этот наш коленвал. Вот. Утопил его до такого же места, как и здесь был. Вот здесь, если посмотреть, должна быть он утоплен в небольшой канавке. Вот и все. Вот у нас он полностью сел. Это наша сопутствующая работа закончена. Так, процесс идет. Значит, установил я новую шестерню. Значит, каталожный номер брали по автозазу. Вот такой вот, если кому-то интересно. Вот. Значит, что по поводу шпонки. Шпонки, к сожалению, мы не нашли. Вот, купили от ВАЗа. Она по радиусу такая же, только немного выше. Что я сделал? Зажал в тиски, отмерил примерно так же, как и у нас. То есть это было у меня как шаблон. Та была немного выше, вот так вот, да. Но радиус тот же самый, повторюсь. Я отмерил по этой, на той зажал в тиски и спилил болгаркой и доработал нашей напильничком. Вот, вот она уже у нас стала, все великолепно. То есть ее ставите, центрируете ровно, вот, присаживаете и сразу же одел шестерню. Значит, шестерня одевается вот эта вот часть на наружу, а эта часть, более такая маленькая, с выступом, прилегает к коленвалу. Вот, значит, посадил я. Она сначала немного легко зашла, сама от руки, а потом дальше уже я поставил старую шестеренку и, присаживая вот так вот по контуру, молоточком присадил. Вот, присадил. Дальше, с этим у нас все. Ну и теперь вот у нас шкив, если кому интересно. Ну, в принципе, почему шкив? Шкив так же самое, в принципе, будет одеваться. Я сейчас его распечатаю, но там уже просто здесь, на шкиве, нам придется вместе с ремнем генератора и сразу ремень ГРМ, сразу все заводить, потому как это уже будет как бы лишняя работа. А сейчас нам это все удобно завести, поэтому мы так и сделаем. Заводим ремень ГРМ и, естественно, ремень генератора накинем, потому как здесь датчик выносной, он будет мешать. Ну и ничего сложного абсолютно. Ремень ГРМ мы уже завели, просто уложили на нижнюю часть, так как у нас метки однозначно будут перевыставляться. И сопутствующие завели ремень генератора вот сюда, то есть чтобы здесь потом не откручивать этот датчик. Тоже посадили в этом шкиве. Коленвала есть вот такая вот тоже направляйка. Она стала у нас без проблем на свое место, нашу шпонку. И по сути на этом все. Останется особый момент, естественно, я уделю этой гайке, потому как мы будем тоже ее смазывать и садить на ограничитель резьбы. На фиксатор резьбы, да. Вот, потому как это в дальнейшем может привести к такой же проблеме из-за такой мелочи. Итак, самый ответственный момент. Затяжка нашего коленвала шкива. Значит, тут вроде бы все просто. Намастырили удлинитель, рычаг, вот, который заходит с головкой. И что нужно было сделать, так как коленвал сам по себе крутится, его не заклинить. И что мы сделали? Взяли ремень ручейковый старый от генератора, да, и сделали заклинку. То есть как мы сделали, в принципе, здесь не очень видно, я смогу показать. То есть зацепили за ручеек, зацепился он здесь за распредвал, и лишнюю часть, два конца вот сюда завели, то есть ремень об ремень зацепление происходит, то есть ремень на ремень заклинивает, и в этот момент мы затягиваем. Сейчас покажу, как он затягивается, то есть тянем до упора, до плотного зажима. Вот. То есть у нас коленвал заклинивает, этот ремень держит, ну, в принципе, мы уже зарыпижили. То есть вот таким вот моментом только нужно затягивать. Сейчас я разберу все обратно и покажу, как ремень зацепили. Кстати, момент еще по поводу затяжки. Нам пришлось открутить датчик коленвала, снять и убрать ремень генератора, чтобы не мешать, и завести, естественно, сюда ремень. Значит, все у нас затянуто. Хочу показать. Вот, допустим, вот это наш коленвал, шкив. Здесь распредвал. Вот, что мы взяли? Мы зацепили верхней частью за распредвал. Вот так вот. И вот эта вот натяжка, вот она у нас вот так вот пошла. Вот это шкив коленвала мы обогнули.
здесь держалась распредвал. И вот эта вот часть ремня начала сама себя затягивать. Вот так вот получилось. И вот таким вот движением эта затяжка и произошла. То есть ремень под ремень заходит и затягивает плотно шкив без всяких проблем. Вот так, народ, полностью мы все собрали. Как бы сложностей особо нет, поэтому так как разбирали, в принципе, так и собирайте. Здесь осталось только собрать ремень. Мы также установили крышку обратно. Вот, и собрали все, в принципе, полностью все в сборе. Значит, что у нас получается? Сейчас мы запустим двигатель и послушаем, как двигатель работает. Так. Естественно, мы клапана перепроверили, отрегулировали. Ну и, соответственно, этот стук, который был, вот если заберешь, был ужасный грохот тут. Сейчас двигатель работает ровно, спокойно, равномерно. Ну и все. На этом наше видео будет заканчиваться. Всем, кому это было интересно, ставьте лайки, обязательно подписывайтесь на канал. Всем пока. Подписывайся на мой канал, самое интересное как всегда впереди.